ምን ሆን 3 числа, 3 февраля, вот, где-то в 15 часов, ну, где-то в 3 часа дня, в общем. Я, короче, ехал, у меня в машине бензин кончился. Я взял такси на Дыженко, сел в такси, девочка со мной была, я ее отвез домой, высадил ее, ну, буквально расстался с ней 5 минут, буквально, проезжаю до Восточной, выхожу, а, набрал человека, он должен был мне вынести канистру маленькую, ну, такую железную, потому что на заправках пластмассовые не дают, ну, но у нас всех там не железные конечно. Вот. Я выхожу с машины, тут выскакивает, короче, четыре человека сзади с машины, короче, э, стоять, бояться, короче, я даже я поднимаю руки. Если в чем проблема? Короче, не меня эти руки назад, э, кидают меня лицом в асфальт, короче. Вот. Я ударился головой. Поднимаюсь, говорю, слушайте, можно как-то говорю нормально, говорю, не надо вот такие говорю, делать ну, приколы, вот эти вот там угу. ломать, бить, вот это вот. В чем проблема? Можете сказать? Они сейчас мы тебе объясним, короче. Разворачивай, а, э, тут такой, э, ну вынимают у меня с карманов телефоны, повынимали, короче, там э, телефоны, документы с карманов, ключи там нож перочинный, там еще один такой на связке. Короче, положили мне их на, на заднюю, поставили меня к машине, к такси, э, как оно, ляда, на ляду, уперли лицом, повынимали это все передо мной, потом Начинается движение, смотри, пересохтываются между собой там, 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 ну да не между собой там перемигивались, короче. Я говорю, в чем дело? А сейчас узнаешь, в чем дело. Я говорю, кому ты дорогу перешел? Вот такая фраза Я говорю, я не знаю, кому, может и тебе, я говорю, кому командиру этому этом вот, который у них был там, высокий дет какой-то уже потом с ним познакомился. Вот. Начинают э, понятых смотрят, стоит машина Ауди через дорогу. Вы с меня еще спрашиваете, что такие, не тебя там ждут? Я говорю, нет, не меня. Наверное, вас. Он подходит к ним, хотя тот человек, который выносил мне канистру, вышел с квартиры с девочкой и наблюдает эту всю картину. Я подключу, ну, начинаю кричать, таксиста. А, таксист вышел с машины. Я говорю, Витя, иди сюда, смотри, что они делают. Смотри, что они там делают. Я же не вижу, что они меня там что-то пытаются в карман засунуть. Я начинаю отбиваться, ну, не даю в карман засунуть, что они там собирались. Подходит, этот зовет понятых, подходит ко мне ближе, переходит через дорогу этот начальник их. Нет. Я говорю, я ты взял гранату. Я же не видел, что то граната, что они мне в карман ее пихают. Я говорю, какая граната? Я говорю, что Ранесется. Я вообще не понял, что это за какую-то гранату будет сейчас развал вообще какой то там идти. Вот когда я поворачиваюсь, уже ну, голову поворачиваю назад, когда... Вижу, действительно, да, граната разобранная, правда, там э -э, чека, э -э, ну я не знаю, что это взрыватель или что то такое. Вот. и эта граната у него в руках и тряпка какая-то, и он что-то с ней, она его, он ее крутит как-то в руках, так Я даже не понял, что происходит. Потом подходят понятые, они меня обратно ложат головой в капот вынимают, э, ставят меня так, чтобы и типа как ко мне в карман, но никто в карман ко мне не залез. И карман, они гранату эту в карман ко мне не засунули. Они ее просто возле кармана взяли, растопырили мой карман, вот так вот, ну, разняли, и просто сфотографировали. После этого приехала через 5 минут э, вот эта следственная группа, а через 2 минуты, буквально, то через минут 5, может быть, максимум, не знаю точно, подъехала машина вот этой, которая саперы приехали. Вот, после чего приехала, вот это через две минуты приехала эта следственная группа. Я задаю вопрос этому, говорю, ну, начальнику столстый такой там, капитан был. Я говорю, слушайте, я говорю, что это за дела, говорю, что вы мне какие-то предметы, я говорю, гранаты в карманы засовываете. Я говорю, что, что вы пытаетесь, что-то такое, что происходит вообще. Я ему говорю, Он говорит, я ничего не бачу. Я говорю, ну хорошо, не бачу, то не бачу, говорю. я уже успокоился, думаю, да ладно, что тут уже воевать, они уже свое дело в принципе сделали если я говорю Ладно, такое дело, говорю. в принципе, разберутся, говорю, нормальные люди разберутся, кто-то за это будет отвечать. Я говорю, вот, в повестной перепалке с этим, ну, я просто, что, ну, между вот этим всем когда-то все происходило, была словесная перепалка с этим начальником, там, ну, короче, не в зажурной бане друг друга обживали. Вот, они меня затащили в бус. Этот меня там добил еще в том бусе. короче, там, побил, я говорю, ладно, ладно, все, говорю, успокойся, короче, я говорю, давай, я говорю, давай, теперь говори, что из этого говорю, выйдет. Он говорит, ничего, говорит кому ты там подумай, вот посидишь, говорит, подумай, кому ты дорогу перешел. Я говорю, слушай, я, может, ты дорогу перешел где-то. Так ты скажи, человек, кому я перешел, дорогу придет и скажет мне в глаза, говорю, что мне бояться -то? Я лично не боюсь за себя. говорю, Говорит, тебе придется бояться. Ну, в общем, такое. Приехали потом ко мне домой, сделали у меня обыск, э, ничего не нашли, проверили, я им дал машину, ключи от машины, они проверили машину, короче, все, при понятых это все. Ну, все уже в законном порядке, в принципе, все было. Вот это вот единственное, единственное, что они вот это сделали, что вот это вот э, Имитация за заброса гранаты. Там даже заброса как такового не было. Ну судим это все, если будете, то вы все увидите. Я готовлюсь на понедельник уже без психов. Я думаю, нужно просто успокоиться, да. Нормально это все им выложить, короче. Задать вопросы им всем. Потому mm -hmm. что 10 свидетелей, получается, их, 3 человека только с моей стороны. Настоящих свидетелей, которые это все видели ну, на глазах, и два косвенных, там, или 3 человека. Те, которые не все видели. Вот такое вот. вот а, меня откуда такая, 2, свидетелей там. так много? Я у них? Не... Да. У них где? Так их там было человек. Ну, это, один там из Ирбута, я короче живет напротив, через окно. Есть такой, этот, э, Амир. Ну, они там на, э, на Малинском на рынке занимаются вот этими там продуктами, вот этими, ну, овощи, фрукты mm -hmm. вот, короче, вот. А он там живет на первом этаже, короче. Я как раз еще видел, как он выглядел в окно. Жена его, он там, ребенок, смотрели в окно, наблюдали эту всю картину. Я что, не видел, сколько человек их там меня принимает? Оказывается, они целое оцепление сделали, телевидение там было еще. Вот, я же этого всего не видел, я что, задом стоял. Это уже мне люди рассказывали, что у тебя столько людей принимало, говорит, человек сто. У тебя человек сто принимало, а что я вот же. Ну такое. А этот азербайджанец этот, короче, ну я не знаю, Звук, ну, такой... пропадает. Звук пропадает. А, да, да, связь что-то чуть-чуть барахлит. Да, такой сенсор, тут так он ухом прикладываешь, он uh -huh. что-то начинает вот это. Вот такое. А телевидение показывало этот арест? Не показывало? Ну, да, меня видел он видел, что по Житомирскому телевидению показывали. Я вам скажу так, этот резонанс постоянный, это я уже тут просто с людьми вот пообщался, вот, и вот этот вот начальник шестого отдела, пятого отдела или шестого отдела, вот у них постоянно такие вот приколы перед выборами, резонансные вот эти вот такие вот громкие преступления им нужны, вот. вот так, я так думаю, что скорее всего, все из этого. То есть инкриминируют но... только вот эту вот гранату, да? Да, больше все... ничего. Больше ничего у меня не Кто может быть заказчиком? причина вот, вот вот, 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 это вот я вот не знаю. До сих пор не знаю, откуда этот заказ поступил такой. Да, похожий на заказ. Он мне так и говорит, что кто-то заказал тебя. А, а. кто, не, не, могу найти. Не могу, не знаю. Просто такого, что такое серьезное где-то там, где-то, то, то не, ничего а там список свидетелей интересно, вот я в суде слышал. А то есть этот список надо просто посмотреть будет. В суде же оно все да, будет у меня озвучиваться. список, есть вот. список свидетелей. Я затянул сегодня специально список всех свидетелей, принес мне адвокат. Угу. Я сейчас буду по... готовиться по вопросу каждому свидетелю. Да, надо пробивать В этот момент, где находился, чтобы потом, чтобы, ну, чтобы сопоставить, и, естественно, поставить их перед фактом, что есть еще статья, там, какая у нас сейчас, я не знаю, 192 или 187 раньше была. Заведомо дачу за ложных показаний, это одно. Второе. Кто вот это сделал, зачем этот заказ было выполнять, и зачем они его выполняли. Ее нужно будет вызвать эту, следователь мою, Она, она ни одного показания с меня не взяла за 4 месяца. Эх. Это раз. Это неплохо. Это неплохо, потому что она понимает реально, что она знает, что. И почему. Ну, знаете, вот вопрос. Где ты взял женату, да? Вот вопрос. Mm -hmm. Этот вопрос мне никто за 4 месяца ни разу не задал. Я, я ему говорю, серьезно. Вы понимаете, да, в чем дело? Да. Вы говорю, работаете или не работаете? Я говорю, послушайте, что вы то не ходите, какие-то анализы у меня берете сорта. Я говорю, это что за работа? Я говорю, ни одного свидетеля, ни одной очной ставки, ни одного говорю, воспроизведения, ничего абсолютно не проведено, как положено. Я говорю, как вы так собираетесь я говорю, в суд это дело-то издавать? А почему Багунский суд рассматривает? Вот опять же тоже вопрос. Почему Королевка вела в начале, а теперь рассматривает Багунский? А я вам скажу, почему Багунский. Багунский, потому что э, вот это вот судья, которая Зиневич. Да. Ну, я не, не, знаю, насколько правда, но ее хлопнули на взятки прокуратура. Это было такое. Понимаете, в чем дело? У меня такая же история была с Ионниковым когда-то. Ионникова хлопнули на взятки, и ему отдают мое дело. После чего я выхожу на, на условно срок тоже хотя нужно было это все по правильному там нужно было против потерпевших возбуждать уголовное дело ну потому что нас просто тупо забили в ресторане когда мы ели посидели с мужиками которые угу. опять звук пропал о есть уже о. По появился звук о. Вот такая. вы можете посмотреть у меня же то дело осталось я кстати тут на них суд неправомерное, ну, неправомерное решение суда. То есть я хотел подать в суд и еще, еще хотел с них деньги взять. Но думаю, ладно, такое дело. Когда так закинул его, оно так у меня и лежит в тумбочке до сих это дело. Они мне взяли, ограничили отсюда после 25. Со, со, статьи 121, тяжкие телесные получается. Я, короче, ну, дал ворваться и нормально там всем. А, это, а тяжких честных, они не на 125 статью, а она всего лишь идет до года из права работы или, или условный срок. Короче, по ней меня содержать по страже 6 месяцев не нужны были. То есть не имеют права закрывать по ней. Я просидел, они мне по 125-й выпустили зала сюда. Ну я так думаю, что у них такая же, такая же система и сейчас сложится. Но дело такого рода, что слишком ну, много нерва ушло за тот раз просто. что ну, Я же 4 месяца же думал, вот тут сидел, голова болела, аж. Я чуть с ума тут не сошел. То есть следственных действий никаких не проводило 4 месяца. Так? Так? смотреть дело, я вам могу даже, я с собой все бумаги полностью, все свои жалобы, все ответы с прокуратур, с генеральных, с генеральной прокуратуры, ни... с генеральной прокуратуры никакая бумага не дошла. Отписывает мне прокурор, прокурор Тещенко, вот этот, который сидит в суде, отписывает все мои жалобы. Я на него пишу жалобы, чтобы его от меня убрали, потому что он ну, покрывает работу следственного отдела управления. То есть, ну полностью покрывает их полностью все преступления, которые они совершили, он полностью покрывает. Я это все написал. Я пишу туда, отписывает мне Тещенко. Я пишу туда, мне отписывает Тещенко. Я пишу прокурору, мне отписывает Тещенко. Я пишу в суд, мне суд отписывает, что нема повода типа, ну там типа жало, рассмотрение жалобы. Вот такое вот. Вон две пришло вчера вместе с моими жалобами. Я говорю, тут написано, я обвиняю человека в незаконности. Ну, я вам сейчас могу прочитать даже. Давайте сделаем так. Надо, чтобы да. как-то я с адвокатом переговорил и посмотрел дело. А я возьму, просто выпишу... Вопросы, которые я буду задавать по фамильно но я думаю что не все свидетели будут они не не захотят э, просто они все отморозятся, это я точно говорю что половина из этих свидетелей никто не придет mm -hmm. почему потому что шестое дело разогнали вот недавно и Эти, этих пацанов там тоже поувольняли походу то сейчас они будут их еще искать их вот в чем проблема mm -hmm. лучше бы не были Знаете, в чем в расклад mm -hmm. Mm -hmm. Понятно. Это в понедельник, да, следующий уже получается? Все, вот, да, в следующий а в, во, сколько да. там? Во сколько? Ну, я вам могу 10, точно да? да. Ну, как следует говорит ну вот посчитай там любые там я смотрел показания свидетелей своих и свидетеля того которого они сами привели с твоей сыном что там ничего такого плохого они не говорят абсолютно по телевизору я смотрел она бук приносила мне сюда я смотрел полностью все, все то есть никто не, никто не подтвердил что в кармане была граната? нет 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 не. только только показания вот именно тех которые мусоров. Все. ну хорошо там фотографии даже, там на фотографии видно, как тряпка. Откуда у меня могла быть грязная, вонючая тряпка вместе с, в кармане с телефонами и с документами? И в этот карман, между прочим, если бы все это положить обратно, то вот эта вот граната разобрана еще с этой тряпкой, она просто туда физически не влезет. Она не влезет туда просто. Это да. граната. Она даже и без тряпки не влезет. Там такой карман маленький в этой куртке. Что? я же эту куртку возил с собой, вон она со мной сейчас. Она будет на суде. Это как Ну, а, угу. отпечатков пальцев нет, это точно, да? А? Отпечатков а пальцев нет? Нет! Вообще ни одного, ни ихних, ни моих. Вот в чем еще вопрос. Понимаете? Интересно. Ни моих, ни их. Это уже интересно. И еще один вопрос. И опять же вопрос. Где она взялась? Теперь взять. Я, тоже. Я вот думал через друзей, у меня там есть пару приятелей в СБУ там, да. Я попытался, но сейчас они в АТО. вот то. Они приедут, попробую узнать, или эта граната вообще-то должна она проходить, мне кажется, в комнате вещественных доказательств. Как и у них была когда-то история с пистолетом. пистолет у меня оказался, который должен находиться в вещественные доказательства в этом, в районке. А он оказался у меня дома, у Аллы. Знаете, в чем вопрос? Как они по технике его так не подпихнули, через друга моего. Понятно, Жабар, сказать, понятно, что понятно, уже... понятно, понятно, понятно. Ну, понимаете, они меня схавать хотят. Это я вам говорю открытым текстом. Они меня жрут, они не могут меня схавать. 20 лет не могут посадить в тюрьму, понимаете. И это их жаба давит. Знаете? И кислород я им нормально перекрывал. И с они нормально кормятся здесь. И они это знают, что я за них много знаю. Понимаете? И они просто меня убирают с трассы. Вот и все. Ну, так вот, с крытым текстом, mm -hmm. говорю, какие говорю, есть. Знаете, я для них, как бы, входит в горы, они меня боятся, знаете. Вот и все. Это я им открыто я могу заявить в глаза, я им это заявлял. Mm -hmm. Они не любят таких, знаете, которые я говорю, забрал. Вот и все. Понятно. Хорошо, значит, в понедельник увидимся.